Вот эти три ребят в русской Сейчас под мостик, я сейчас вас ловлю. Всем привет, мой миксер, я из роты ударных машинок НРК Камикадзе. Сейчас вы переглянете видео нашей первой успешной работы. Спойлер, оно будет успешным. Ставьте лайки и подписывайтесь. На первых кадрах видео мы видим удачную поездку машинки. Все отлично, 120-очка лежит, все классно, машинка едет, все как и запланировано. Мы едем, скорость отличная, сигнал отличный, и тут я ну, замечаю, что слева идут э, какие-то особи непонятные. По розведке никого не было, все нормально, какие-то люди. Я такой думаю, надо назад потихонечку откатиться, переждать, кто такие. Начинаем узнавать, кто, кто там бродит, доповедают что-то. Ну, тоже сразу первая мысль, все, ну меня засекли, они что-то засели. Думаю, ну я хочусь назад, стану трошки в тенек, выбора у меня небольшого, ну, мост, тенек и все, больше никуда, и асфальт. Можно потерять машинку. Думаю, ну ладно, хорошо, не волнуемся, потихонечку, в тенечек. Как оказалось, они машинку не увидели, они услышали Мавик и начали так притаиваться. Ну думаю, ну блин, ну не дай бог машинку увидели. Сейчас начнется стрельба с автомата по машинке, ну все, машинки хана, миссия закончилась. Надо это все сделать. Думаю, все, собрались, надо за ними следовать. Потихонечку, аккуратненько, по тенечку, надо ехать. Вот эти три ребят вражеской национальности вообще не видят меня. Думаю, ну и хорошо. Думаю, сейчас я потихонечку подъеду за вами, детки. И тут один начинает разворачиваться. Думаю, ну все, меня засекли, сейчас начнется стрельба. Оказывается, нет, он что-то потерял, там что-то выронил. Думаю, сейчас подъеду, все, потихонечку, на медленном таком. Начинаю за ними такое преследование, думаю, сейчас их поймаю. Сейчас под мостик, я сейчас вас ловлю, взрываю, и все у меня классно. И еще чуть-чуть, и резкий склон уносит меня, и я сильно не теряюсь, взрываю. И результат оказал свое, да, вот это все действие. Один двухсотый лежит, один над ним стоит. мы ну, сначала не поняли, кто это, ну бахнули их, не бахнули, зацепили, не зацепили. Видно, один лежит возле воды, один стоит над ним. И как потом оказалось, что 1.300, один 1.200, один и один там просто в шоке был. И при помощи наших напарников, с fpv мы разобрали эту группу удачненько. Так что, дело случая с... Еще эти парни, идущие, кто-то смотрел с нас выше и хотел, чтобы так все и произошло. Последовательно, если бы не, если бы не этот, мы, возможно, их бы и не застали, проехали бы раньше эту дистанцию и меня не было пораженная. Но спасибо всем, кто участвовал в этой цепочке, и все произошло отлично.